наверх. Поехали. Нормально? Жив? Пить хочешь? Да, сейчас выйдем на прямую, на плоскую дорожку. Так я. Только сколько ты сможешь выкрутить педали? Не, вообще. Вообще. Он помахает до 25 км в час. Ага. Потом все, что ты выкрутишь, все поедет. А попозже мы можем по городу еще покататься с Мишелем? По какому городу с Мишелем? С Мишелем ты не будешь кататься? Не, с вами. Ты сейчас здесь. Да. Город будет когда-нибудь. Это работа. Тут аккуратно. Я не знаю, есть ли туда дорога. Я не знаю, есть ли туда дорога. Поехали, попробуем, но там, по-моему, дороги нет.